жаркий день. Беда до мало тени, и поэтому ходить довольно сложно. тем не менее, вот мы сейчас побывали в совершенно отличнейшем доме Casas de Americas. Las Americas. Даня, кстати, он, пойдет в кадр, если мы сейчас туда подойдем. А пока Даня сейчас покажет, что, изумительность, что у нас особняк, вардикон, изумительный, красоты. Кому-то он там привязал какой-то я танцор, все его читал. сейчас это музей танца. Естественно, все рады, несмотря на то, что он должен в соответствовать планету работы в 240 лет. Но мы столько не сомневались. Я третий раз у этого дома, и он все время все рады. Вот, это нормально. Я не что там остался. Не надо расстраиваться, тем более. Конечно, Куба является той страной, где, какая, где практика танца настолько открытая к изучению, что даже на самом деле не пришли.